Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня мы продолжаем наш цикл рассказа о нашей методике, которая позволяет каждому человеку стать целителем по отношению к себе. Я долго размышлял и думаю, что нам надо прежде всего рассказать о том, как мы пришли к этому методу, соединив в себе якобы вроде несоединимые вещи. Это прежде всего психотерапия, это рефлексотерапия, это йога, это философия Востока, Запада, это наши собственные разработки. И все это привело к тому, что шаг за шагом мы создавали методику, которая позволяла не только, чтобы врач лечил больных, но и чтобы сам пациент имел возможность быть лекарем по отношению к себе. За это время мы создали несколько книг. Вот одна из них, которая была создана, мы потратили на нее полгода, работал весь коллектив. К сожалению, весь тираж очень быстро разошелся. До войны нам удалось издать второе издание, которое дополненное. Но сейчас перед нами даже больше стоит. Мы писали задачу «Ступеньки к здоровью, счастью, гармонии». Сейчас перед нами, наверное, стоит задача прежде всего здоровья. Это самая главная задача. Вот эти две книги. Я сегодня обещал рассказать, но я хотел бы еще раз подчеркнуть, как мы шли ступеньками. Первое, что мы, работая в отделении неврозов, изучали методы психотерапии, начиная от внушения, самовнушения, гипноз, коллективная, групповая психотерапия, эйфоропсихотерапия. Мне вот задали вопрос, что такое эйфоропсихотерапия. Это когда пациенту вводят успокаивающее вещество, и когда наступает состояние измененного сознания, как бы просоночное состояние, человек начинает засыпать, и в этот момент врач производит короткое внушение, направленное на те симптомы, которые надо устранить у данного пациента. Или эйфоропсихотерапию мы еще применяли с окисью азота. Это давало определенный результат, но самая большая трудность во владении психотерапией для врача – это то, что он тратит громадное количество энергии, своей энергии, на то, чтобы передать это внушение, эту энергию пациенту, отдавая свою энергию. Это приводит к тому, что врач, конечно, очень сильно устает. Об этом было сказано на первом съезде психотерапевтов, о котором я уже говорил в Берменводах под Харьковом. Он теряет энергию. И тогда мы задались вопросом, что это за энергия. И это привело нас к китайской медицине, где основой здоровья является потеря или неправильное циркулирование энергии. Ее по-разному называли ци, в других странах тум. Но не в этом важно. Главное, что эта энергия есть, и она циркулирует по каналам. И китайская медицина смогла лечить заболевания, выравнивая течение энергии в определенных меридианах, в определенных точках акупунктуры. Это занимало намного меньше энергии у врача, но это опять-таки
больной зависел от врача. Следующим нашим этапом это было погружение в медитативные техники, которые сопровождали очень многие оздоровительные практики. И как оказалось, что элементы медитации, я об этом уже говорил, присутствуют и в западной психотерапии. Знаменитый психолог с мировым именем Ларс Эрик Унисталь разработал методику ментальной тренировки. Он работал со сборными Швеции, другими сборными, где он доказал, что мысль или самовнушение приводит к лучшим результатам. Мы эту тоже методику взяли на вооружение, пытались ее адаптировать к нашим задачам, хотя мы тоже работали со спортсменами, тоже достигали определенных результатов. Сложность китайской медицины в том, что очень трудно определить энергию, где происходит нарушение энергии. Китайская медицина пользуется пульсовой диагностикой. Но чтобы научиться пульсовой диагностике, надо, по крайней мере, 20 лет. Как правило, это дети, которые растут в семье целителя, и буквально с 5-летнего возраста они постигают, и где-то к 30-25 годам они могут определять, где происходит нарушение. К большому сожалению, Запад пошел по методике создания определенных точек акупунктуры при различных заболеваниях, но они не всегда работали. То есть эти рецепты помогали достаточно хорошо, но достаточно точного диагноза они не давали. Хотя разрабатывались аппараты, которые определяли энергопотенциал точек, это аппарат Фоля. В то же время Фоль использовал источник энергии в своем аппарате, что немного искажало, конечно, те результаты, которые мы видели в точках акупунктуры. То есть энергопотенциал мог быть искажен за счет энергии батареи, которые были в этом аппарате. Наш украинский ученый Владимир Макац из Винницы создал аппарат, на котором можно было работать без батареек, и он стал более эффективным в определении нарушений энергетики. Это позволяло нам более точно поставить диагноз. Но, конечно, прорыв состоялся тогда, когда мы узнали об эффекте Кирлиан, который по излучениям пальцев рук мы могли определить нарушение в том или ином канале, в том или ином органе. Конечно, следующий шаг и следующий прорыв – это создание Коротковым, профессором Коротковым Константином Юрьевичем ГРВ аппарата, который помог фотографировать излучение пальцев рук, и на концах пальцев рук проходят каналы, по которым мы могли определить нарушение в той или иной системе, в том или ином органе. Это более точно позволило нам определять диагностику, и тогда мы начали подбирать методики, которые помогали восстановить энергетику. Кроме рефлексотерапии, мы начали применять травы, мы начали применять БАДы, определяя, которые из них эффективны, которые менее эффективны. Для себя мы выработали систему, которая позволяла по диагностике подбирать травы. Но мы пошли дальше, потому что для нас Агни-йога стала руководством,
И, кстати, в Агни-йоге описано, почему теряют энергии психотерапевты Запада, потому что психотерапевты Запада, целители Запада, они отдают свою энергию, а целители Востока умеют пропускать эту энергию через себя, то есть им легче лечить. Значит, придя к этим выводам, мы решили создать методику, которая позволила бы человеку самому регулировать свою энергетику. И тут, конечно, нам стало руководством Агни-йога, которая сказала, что мысль – это энергия. И при помощи мысли, то есть даже не самовнушение словами, а мысленное самовнушение позволяет человеку регулировать энергетику. Конечно, если ему помочь определять свои нарушения, то ему становится легче. Но оказалось в наших исследованиях, что если человек просто находится в спокойном состоянии, достигает спокойствия ума, то энергетика сама работает. Мы являемся энергетическими существами, которые имеют тело, душа и дух. И наш дух связан с космическими энергиями, и получая эти энергии, мы можем исцелять себя. Но надо для этого успокоить наш ум, потому что он часто сбивает нас. И вот на этом основана была система медитации, которая существовала, по крайней мере, около 5000 лет, об этом описывают Веды. Она существовала в двух направлениях – это духовные практики и целительство. И ни одно целительство не обходилось без медитации. Работая над медитацией, мы создали свою систему. Это начальная ступенька медитации, больше концентрация. Даже в свое время издали вот такую книгу, тоже это было до ступенек медитация, путь к здоровью, счастью, гармонии. Или введение в Агни-йогу. Агни-йога позволила нам понять очень многие вопросы, как в диагностике, так и в лечении больных. Вот так была создана аутогенная медитативная психотерапия, ну а методики, которая очень хорошо описывает медитацию, это книга Лама Нагарика Говинда «Творческая медитация. Многомерное сознание». Вы видите, она немножко уже потрепанная, приходилось ее изучать. Есть много интересных вещей. И судьба Лама Нагарика Говинда тоже непростая. Этот человек, который родился в Швейцарии, окончил в Париже факультет востоковедения, уехал в Индию изучать духовные практики и так погрузился в эту методику, что его признали ламой. То есть это одно из высших достижений человека, который работает в духовном направлении. Но так как он был ученый, то это позволило нам посмотреть на проблему медитации именно с западной точки зрения. Так объединилась западная психотерапия и восточные методики медитации, которые позволили нам создать систему, которую мы обучали больных в течение групповых занятий в течение 5 дней. Это был интенсив, в котором за 5 дней достигался эффект, что человек мог управлять своей энергией. Многие скажут, что это чудо. Нет, просто все это заложено в каждом человеке. Надо только пробудить. К большому сожалению, в нынешнее время,
который называется Кали-юга. Об этом сказано еще в Ведах. Потеряна связь между душой и духом, ну, соответственно, телом. И высшие энергии, которые являются целительными. И на этом основаны были целительные практики тибетских монахов, которые лечили любые заболевания. То же самое мы можем сказать сегодня и мы. Практикуя аутогенную медитативную психотерапию, она позволяла человеку лечиться от многих заболеваний. Я приводил примеры лечения лейкозов при помощи внушения, но у нас есть примеры лечения многих заболеваний, которые не поддаются официальной медицине, но не поддаются нашим методикам. Это правда. Значит, я об этом хотел рассказать для того, чтобы у вас возникло представление, как создавалась методика. Каждый этап – это годы исследований, годы собственных разработок, собственного понимания, философии Запада, философии Востока, философии Древней Греции, философии Китая. Все это объединилось в единое целое, которое позволило создать и запатентовать методику, которая может лечить больных. Каждый может стать целителем по отношению к себе. Единственная сложность нашего времени – это, конечно, то, что мы живем в эпоху Кали-юги. Мы живем в эпоху, когда происходят коренные изменения энергетики Земли. На Землю идут новые энергии, которые проявляют и хорошие, и плохие качества в каждом человеке. И сегодня мы можем, смотря на окружающий мир, анализируя то, что происходит в мире, мы иногда не понимаем, что происходит. На самом деле происходит проявление. Каждый из нас брошен в проявитель психической энергии, так Агни-йога называет энергия, которая поступает из космоса. То есть это высшая энергия, которая проявляет каждого человека. Проявляет или хорошие, или плохие качества. Значит, самое интересное, что мы можем сегодня четко сказать, что нарушение логики, нарушение процессов совести, которые относятся к проявлениям духа, является лакмусовой бумажкой для определения, на каком этапе становится человек или на сторону тьмы, или на сторону света. Я бы хотел, рассказывая о нашей методике, чтобы вы задавали мне вопросы, что сложно. Я по каждому из этапов постараюсь более подробно рассказать. Если надо, могу показать те исследования, которые мы проводили на аппарате Кирлиана, на аппарате Короткова, хотя они есть и на нашем сайте, в наших видео. Но если вдруг возникают вопросы, пожалуйста, задавайте их. Я еще раз прошу, подписывайтесь, распространяйте эти знания другим людям, чтобы они понимали, что происходит. Сейчас мы работаем над методикой, как помочь людям. Мы не можем сейчас создавать группы. Многие люди уехали за границу, многие заняты работой, выживают. Те условия, в которых находится энергетическая Земля, нам трудно создавать группы, но каждый человек может стать целителем. И для этого мы разрабатываем следующий этап. На этом этапе мы пытаемся через методы онлайн-терапии, можно сказать, связи по интернету, дать те советы, те рекомендации, которые позволят человеку
ориентироваться. Эта методика нами опробирована уже на пациентах, которые выехали за рубеж, им тоже там трудно. Если многие думают, что попадая из одной социальной среды в другую, это легко, совершенно не так. И у них тоже есть очень много проблем, и это прежде всего проблемы психики. Если сказать, что какие заболевания может лечить аутогенная медитативная психотерапия, я могу сказать, что многие. Кроме тех заболеваний, которые называются кармические, которые возникают вследствие того, что человек где-то нарушил законы космоса, не существуют. Если человек их нарушает, он за это обязательно получает расплату. Вот это это закон, который не говорит о том, что это обязательно. Но человек может изменить свою карму, изменить свое поведение в этом мире, стать целителем и пойти к свету. Он всегда рядом, надо только помочь. Есть методы, мы о них можем говорить, будем много говорить, но я вас прошу, задавайте вопросы, передавайте это знание другим людям, чтобы они тоже были здоровы. Сегодня здоровье касается прежде всего нашей психической сферы, нашей психологии. Это самое главное, чтобы мы были здоровы. Будьте здоровы, дорогие зрители. Жду ваших вопросов.